Нет приватизации железной дороги! Завуалированная приватизация железной дороги. Мы чувствуем, что она идет. Доказательств как таковых нету, но все действия направлены. Мы, как же дорожники, десятилетиями, видим, чувствуем, что оно к этому идет. Уже грузовые перевозки отводятся в одну сторону, пассажирские в другую, то есть потихонечку все разбирается. Происходит элементарное издевательство. И мы говорим, что нас это не устраивает. Мы решительно против. Имоционации э, других... Э, объектов наших. поэтому мы здесь для того чтобы задать колесникову и эти вопросы где вы есть